Добрый день, уважаемые подписчики. Сегодня у меня автомобиль Skoda Superb 2012 года выпуска с двигателем 2 литра автомат, передний привод. Пробег на автомобиле 115 тысяч километров. Заехали в поля и оборвали защиту. Среднюю защиту двигателя, пыльник, скажем так, не защита, а пыльник. И локер на левом колесе, что зацепился за колесо и почесало его, открылась дырка к фаре, отверстие появилось к фаре. Поднимаем и меняем. Вот здесь вот пластиковая защита, ее оборвали. И вот этот локер. И этот локер, вот его оторвало, вверх загнуло и об колесо счесало. Ну а дальше там он все открыто, все закидывает. Поэтому локер заказали новый оригинальный, а нижнюю часть не оригинальную. Ну, по цене нормальная. Откручиваем все саморезы. Здесь Т25 Торкс. Получается, что нам надо и брызговик снять, чтобы целиком выдернуть локер. Вот здесь спереди уже лишь бы доехать. Прикрутили на обычные клапы, поэтому здесь используем отвертку крестовую. Здесь у нас снизу крепления нет, остаются только 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 саморезов, и мы уже выдернем локер. Открутил. Вот и все. Спокойненько локер вышел. И уже смотрим. Здесь у нас бампер немножко подорвало. Но ничего страшного. Новые клипсы сейчас ставим. Держаться будет. Номер гайки идет N90-95-91-01. Гайка металлическая. Ну, берем новый локер, номер его идет 3ТО 809-957Д. 3Т. Ну, здесь, честно говоря, не 3ТО, а 3Т0-809-957Д. Это левая сторона. Заводим его. И ловим на одну
на один саморез, на первый. Все, на первый поймал, а теперь выравниваю. Ну и где у нас не хватает гаек Autogur AGA 861 саморезы. Ну, здесь мы спереди в новые гайки поставим новые саморезы. Все, а эти я саморезы все наживил на место. Сейчас наживляю брызговик. На него тоже новое устанавливаю. Здесь брызговик сверху защелкивается за крыло. Как направляющая такая. Здесь третье крепление получается просто насквозь подкрылок. Возможно, там есть ответная часть, куда он вкручивается. Не видно. Все, вставим нижнюю часть. Вот такая вот защита пластиковая. Номер ее идет так вот 951-334-5Q. Здесь воздухозаборник со стороны коробки идет. Вставляем. Так вот она защелками вставляется, и все, и прикручиваем саморезы. 8 саморезов, по 4 с каждой стороны.
Также со второй стороны у нас недостающие гайки поставил. Вот такие мелочи, многие на них внимания не обращают, но они оставляют двигатель в чистоте, подкапотное пространство. Затягивай. Все, здесь у нас все установлено, все прикручено. Подкрылок установлен, брызговик установлен. Ставим колесо. И на этом все. Замену локера и пыльника я закончил. Всего вам доброго.